Привет, друзья! В этом выпуске вы увидите, как установить строительные леса самостоятельно. На данный момент нам в этом поможет мисс Моника, за что ей огромная благодарность. Ссылки на ее канал в описании, так что пальцы вы знаете куда. Правильно подумали, пальцы оставьте при себе. Приятного просмотра, бро! В первую очередь начните с раскладки ригелей. Так вы узнаете, где у вас заканчиваются и начинаются леса, чтобы потом все их не передвигать буквально на 20 или на 30 сантиметров. Затем возьмите стойку с лестницей. Лестницу устанавливайте от фасада, чтобы она не мешала работе по фасаду. Затем возьмите крестовину. Это вполне реально сделать одному человеку. В данном случае леса новые, на фиксаторах крестовин есть небольшие капли сварки, которые затрудняют одевать крестовину. Их лучше сразу подпилить болгаркой, потому как будете постоянно сталкиваться с этой проблемой. Затем вторую стойку возьмите без лестницы. Старайтесь посередине фасада не ставить лестницы, потому как будет мешать работе с фасадом. На данный момент опять мешает фиксатор крестовины. Сейчас я постараюсь этот момент решить. Я скоро вернусь, а вы пока послушайте немножко самую актуальную, модную, новую, классную музычку от мисс Моника. Много было критики по поводу музыки на нашем канале. Извините, мы слушаем музыку в таком стиле, а их множество. Всем не угодить, и я так думаю, на этом канале не главная музыка, но все равно имеет главную роль, потому как самые новые и актуальные сеты будут на этом канале. Давайте вернемся к нашим лесам. Установите ригеля на первую стойку, затем между второй и третьей стойкой посередине можно крестовину не ставить. Уже на третью стойку опять установите крестовину. И уже крайнюю стойку установите с лестницей, и лестницу, помним, ставим от фасада. Немаловажный фактор, надо еще обязательно проверить, посмотреть вверх, когда вы будете ставить на втором ярусе стойку, чтобы она проходила и не упиралась в подшиву. Соответственно, пока леса без щитов, отодвиньте, чтобы потом не передвигать тяжести. Затем подложите что-нибудь под леса. Поднесите щиты ближе к стойкам. Прежде чем подниматься на второй ярус,
Проверьте обязательно опоры под стойками. Далее раздвинуть ригеля обязательно. Установите щиты. Стоят ли леса ровно, то есть вертикально относительно фасада. Повесьте щиты, как указано на видео. Подготовьте себе ригеля, крестовины, стойки. Соответственно, первую стойку ставим лестницей от фасада. Затем ставим крестовину на первую стойку, на вторую ставим ригеля. Затем ставим крестовину. Кладем ригеля. Затем щиты. И так можно подниматься до бесконечности. На данном канале тестируем разные форматы. Чтобы было интересно, напишите в комментариях, что вас больше всего бесит. Старайтесь сразу со сложных элементов не начинать. С лесов ни в коем случае не тянитесь. Стремянку ставьте в крайнем случае. Сейчас я вам отмечу, как можно леса закрепить, чтобы они устойчивее стояли. Я отметил вам, как можно закрепить леса на высоте. Лучше потратить 5 минут на закрепление лесов, чем потом месяц лежать в больнице, помните об этом. This is my last letter before I close my eyes. I have found the truth.
Думаю, для начинающих достаточно информации, чтобы установить самостоятельно леса. Так что удачки, бро. Ты сам знаешь, что делать. Автор пошел отдыхать. Заебался. Просил вам передать, что еще вернется и очень скоро. С большим выпуском, в котором будет много чего. И помни всегда, бро. Главное это не главное. А не главное как раз самое главное. Смотри, не перепутай. Наш канал с еще хуй. Сам знаешь с чем. Удачи и до новых встреч.